Тут опять замесик в заднем приводе. Третий заезд. Щетинин, Самсонов, Малыгин, Максим там, Мушкарин. Белого не вижу кто. Ну? Сейчас на скользком, блядь, это, да? Ну, ребята. А, Левчук. Краснобаев. Давай, Краснобаев, сделай всех. Сейчас сделаем. Сейчас, да? Сейчас. Максим, ох, все, заправили. Хуя прорвали корабли. А здесь держак внутри вот. Да? Ну там пока замес, пока Левчук. А он развернулся, тоже, кстати, поехал. Краснобаев попробовал обогнать Щетинина немножко. Ну и поехали. Саня его, Дениса, делает по внутреннему, пытается, но Денис его это не позволил. Да. Ох, ох, как они ласково друг дружку бочком. Саня, что творит? Все, он его... Нет, не все. Сейчас он его от него уедет на утро. Видно, нет тут. Ох, как красиво, Денис, как красиво прошел. Там зацеп. Поменялись траекториями с внутренней на наружную. За ними не спеша следует Краснобаев. Ну, на том вираже такой рокировки уже не выходит почему-то. Может, там какой градус не тот. Может, кривая какая, попрямее. Но они все вот эти махинации делают на первом вираже. Молодец, завалик, видишь, как он? Хуяк, раз, блин. Ох, Саня! Быть, о, тебе, Саня. Быть тебе вторым сегодня. Отвал отъехал и пиздец нахуй. Тут Малыгин с Краснобаевым сейчас, может, попадаются. Игорек, ну поддай хоть ему. Старички. Там Малыгин быстро едет. Ну тут пока ничего нету. Каждый по отдельности. Вот, все, понеслась. Никуда не понеслась. Наверное, вот это интереснее посмотреть. Игорек, ты чё спишь-то? Игорь! Пока там не за что упереться этому. Нет. Не в этот раз. Ты чё, решил Краснобаеву третье место отдать, что ли? Так, просто... Нет, вот, услышал меня, услышал. Давай, Игорек, дави на неё. Вот сейчас они там на вираже. На вираже. Сделал. Молодец. Но тут тот снутри еще едет. Самсонов первый. Давай, Игорек, еще и Щетинина уделай. Щетинин встал перед финишем? Нет, не встал. Ох, какой интересный. Саня вообще четвертым пришел. Вы это видели? А кто третий? Синий или белый? Синий? Там метр, наверное, или, блядь. Ну вот, синий. Игорек. На метр длиннее оказался у Краснобаева, чем у тебя. На метр. Так-то тебе, старикан.